Сейчас утром But now in the morning, у нас величайший такой привилегий. We have this great, great privilege. Потому что Матеус Ван Дестин Because приехал Matthäus к нам. Van Destin has come to us. Я с Матеусом познакомился недавно. I met Matthäus not long time ago. Через Жан-Люк. Жан-Люк helped me to do that. И мы встретились. And we had an appointment. О нем мне говорил Хайди Бекер. And Heidi Baker told me about Pastor Matthäus. Потому что Хайди Бекер и я, мы дружим. Because we are friends with Heidi Baker. И она мне говорит. And she says me. Генри. Henry. Есть молодой человек в Голландии. There is a young man in Holland. Который в огне, как ты. Who is on fire like you are. Он любит огонь Божий. He loves the fire of God. Потому что когда я приезжаю в Мозамбик. Because when I come to Mozambique. По идее, они уже в огне, им ничего не надо. It's supposed they are on fire and need nothing. Но когда я приезжаю, But when I come there, почему-то огонь Божий на меня сходит для них, чтобы somehow передать. Somehow the fire of God come on me to impart to them. И поэтому он говорит, есть такой молодой человек. And she says, there is a young man. И когда Жан-Люк нас познакомил, and when Jean-Luc made our, just us to meet each other, через служение Европа будет спасена. Through the ministry, Europe shall be saved. И я так благодарен за это. And I'm so grateful for that. И мы подружились с этого времени. And we are friends now. Он очень помазанный Господь. He's very anointed man of God. Дух Божий на нем. The spirit of the Lord is on him. Рука Божия на нем. The hand of God is on him. И когда я приезжал на его конференцию. And when I went and visited his conference. Вы знаете, что помазание, которое на главного служителя? Do you know that the anointing which is on the main speaker, minister? Пастор и там лидер The pastor, the leader of the ministry. Оно распространяется на все. It's spreading on everything. И оно на прославление. On worship team. Так что вам деваться некуда, вам придется быть помазанными so все no время. So no way for you, you will be anointed all the time. Даже вы хотите, не хотите. Doesn't matter, do you want it or not. На телевизончиков. The TV ministry. На всех. Everyone. Оно как набор от Аарона. It's like the kit from Aaron. Поэтому, когда елей, so when the oil, оно через бороду. It is through the beard. Поэтому у меня нет, я бреюсь постоянно. I'm shaving, you know. Потому что вы моя борода. Because you are my beard. Это елей через вас. And this oil is through you. Скажите аминь. Can you say amen? Давайте мы все встанем. Let us stand up. Я хочу напомнить, что сегодня вечером I would like to remind that today in the evening пастор Матеус проведет последнее служение. Pastor Matthäus will have his last И не пропускайте эти собрания. Service. Don't miss it. Польша, пожалуйста, не пропустите. Poland, please do not miss it. Россия, не пропустите, Russia, пожалуйста. Do not miss this service. И те, которые в разных городах, которые не приехали, не пропустите those вечером, who are watching пожалуйста. Us in different cities and towns, don't Потому miss что the evening у Бога service. Есть что-то большое Because для вас. Because God has something great for you. Спасибо тебе, Господь. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Мы благодарим тебя, Иисус. We thank you, Jesus. Мы славим твое имя. We glorify your name. Во имя Иисуса. In the name of Jesus. Просто подними свои руки к Богу. Just lift your hands Благодари to God. Его, поклоняйся and thank ему. Him and worship him. Мы любим тебя, Господь. We love you, Lord. Мы поклоняемся тебе, We Господь. We worship you, Lord. Во имя Иисуса. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yeah.
and give the Lord a big hand. Можем мы закричать аллилуйя и воздать Господу хвалу? Hallelujah! Come on, аллилуйя. You can do better than that. Давайте, вы можете лучше, чем это. Давайте восклицать имя Иисуса. Hallelujah! Аллилуйя. Incredible privilege of this. Какая удивительная привилегия. To lift up your name. Превозносить твоё имя. In such a time as this. В такое время, как сейчас. To lift up your name. Возносить, превозносить твоё имя. From Kiev. Из Киева, в Киеве. For such a time. В такое время. As this. Как сейчас. We proclaim. Мы провозглашаем. The name. Имя, the person, личность of Jesus Christ, Иисуса Христа, over Kiev, над Киевом, this nation, этот народ, the surrounding nations, окружающие народы. We lift up your name, Lord Jesus, мы превозносим твое имя, Господь over Иисус, every soul, чтобы каждая душа, who doesn't know you yet, кто еще не знает we тебя, lift up your name, мы превозносим твое имя. Of Jesus. Oh church, lift up your hands. Возносите свои руки. And lift up the name of Jesus. И превозносите имя Иисуса. Давайте споем еще раз. Praises to Jesus. We thank you, Lord, for your healing power. Благодарим тебя, Господь, за твою исцеляющую силу. Even right now, you are here. Даже прямо сейчас, healing здесь, people. Исцеляя людей. We thank you for salvation. Благодарим тебя за спасение. We thank you for your word. Благодарим тебя за твое слово. We thank you for that spirit of faith. Благодарим тебя за этот дух веры. We thank you for your anointing. Благодарим тебя за твое помазание. We thank you for all these people. Благодарим тебя за всех здесь собранных людей. With a word. За слово, on their lives. Которое есть в их жизни. Мы благодарим тебя за предназначение и цель. And we thank you, Lord, that the best is still yet to come. И мы благодарим тебя, Господь, что лучшее еще впереди. We thank you, Master, мы благодарим тебя for the sound of revival, за голос пробуждения. Being released from this place, что пробуждение высвобождается с этого места. In the mighty name of Jesus, могущественное имя Иисуса. The sound of hope, этот голос надежды высвобождается с этого места, касаясь тысячи людей по всему миру. Иисус, мы просто любим тебя. Мы прославляем тебя. Ты Царь. Ты Господь. Ты начало. Ты конец. Давайте восклицаем аллилуйя. Jesus, for your name is great. We lift
touch you. Чтобы прикоснуться к вам. Just receive him right now. Просто принимайте его прямо сейчас. His presence is here. Его присутствие здесь. This is a significant day. Это особенный, значимый день. Hallelujah. Hallelujah. You can be seated. Можете присаживаться. I really highly honor the worship team. Я действительно почитаю, благодарю вас, команда прославления. I'm praying for a big airplane. За большой самолет. Victoria Church Airlines. Авиалинии Христианской Церкви Победа. Let's travel together over the world. Чтобы мы могли вместе путешествовать по всему Amen. Миру. Аминь. Hallelujah. Hallelujah. Well, I'm very deeply impressed by the presence of Jesus in this place. Я очень глубоко впечатлен и тронут присутствием Иисуса на этом месте. Pastor Henry, Pastor, and all the pastors. Пастор Генри, другие пасторы. Наталья, the family. Наталья, семья. Thank you. Спасибо. Thank you. Спасибо. Thank you for stepping out in faith. Спасибо, что вы сделали этот шаг веры. I so agree with what Pastor Henry said this morning. Это вот как пастор Генри сказал сегодня утром. When an apostolic voice is speaking, I'm listening. Когда апостольский голос говорит, когда апостол говорит, я слушаю. And everything he said this morning, и все, что он сказал этим утром, was such a confirmation. Это такое подтверждение. This is just not a conference. Это не просто конференция. Again, this is not my preaching yet. И это я еще не проповедую. What's happening here? Что происходит здесь? It's affecting Europe. Это влияет на Европу. It's affecting Europe. Это влияет на Европу. And when Pastor Henry was up, and Jean-Luc and myself, we were here on our knees praying and receiving. И когда пастор Генри стоял на сцене, а мы с Жан-Люком были внизу, мы стояли на коленях, мы принимали. We really, probably Jean-Luc will share more about that as well. Возможно, Жан-Люк больше об этом расскажет. We are so called to see Europe being saved. Но мы действительно призваны видеть, как Европа будет спасена. And years ago, when и много лет назад, you start to share, Europe shall be saved. Когда я начал говорить, что Европа будет спасена, we experienced so much spiritually opposition. Мы встретились с очень сильной духовной оппозицией, противостоянием. That shows me. И это мне показывает. That the destiny of Europe. Это говорит мне о том, что предназначение Европы. Is being a glory-filled Europe. Это чтобы Европа наполнила, Amen. Слава наполнила Европу. And Satan, и сатана, he knows that. Это знает. He knows that his time, он это знает, will be finished soon in Europe. Что его время закончится скоро в Европе. That's the reason the attack on Europe was so big. И вот это причина, по которой есть такие сильные атаки на Европу. But what I really felt to say, что я действительно чувствую, чтобы поделиться, what's happening here, то, что происходит здесь, again, what I said, what's happening here, еще раз, то, что здесь происходит, it will affect Europe. Это повлияет на Европу. And I saw this morning a huge, heavily gate being opened. И этим утром я видел, как такие широкие небесные врата, они открыты. Not just for this part of the world, не только для этой части мира, but for all of Europe. Но для всей Европы. It's almost like you guys are the gatekeeper. Вы как будто бы привратники. For the glory of God entering into Europe. Чтобы слава Божья вошла в Европу. And I highly want to honor you. И я действительно хочу почтить вас. And I do believe that out of this place. И я действительно верю, что из этого места. You're going to see a massive revival. Мы увидим мощное пробуждение. It will start to flow over Europe. Оно начнет в Европу приходить. This is a significant time together. Это особенное значимое время вместе. Despite everything what's going on right now. Несмотря на все, что происходит вокруг And the сейчас. Pressure this nation is under. И то давление, под которым находится эта страна. You're going to see the real oil of the Holy Spirit to flow. Вы увидите, как настоящий елей, масло елей Духа Святого будет течь. Breaking the yoke of oppression. Разрушая ярмо, которое подавляет. And open the way for supernatural breakthrough. И открывая путь для сверхъестественного прорыва. Yeah, come on. Да, давайте. I do believe this morning as well. Я действительно верю сегодня утром. Heavily firing beings are being released from heaven into Europe. Что высвобождается огонь, мощнейший огонь с неба в Европу.
This is a very special time together. Это очень особенное время вместе. Amen. Аминь. Hallelujah. Hallelujah. Come on, give Jesus one more. Давайте еще раз прославим Иисуса. Clap and hallelujah. Прославим Иисуса. Because you are a chosen generation. Потому что это изменяет поколение. And I want to read with you a scripture, and you can change the banner back to the Victoria Church crowd. I love that so much. The crowd with the people. I really want to read with you Matthew 25, verse 13. This is still not my preaching. And I promise you, we will finish by one. Но я обещаю, что к часу дня мы закончим. This is the reason you should always stay awake. Вот почему вам нужно всегда бодрствовать. And be alert. Потому что не знаете ни дня, ни часа. Because you don't know the day or hour when the bridegroom Jesus will appear. В который придет Сын Человеческий. There's a lot of things in the world going around when is Jesus coming back. There's a lot of theories about the end times. Есть много теорий касательно последнего времени, много обсуждают, когда придет Иисус. It's very important we know the time. Очень важно, чтобы мы понимали время. And one of the keys. И один из ключей. It's Matthew 24 verse 14. Это Матфея. And this 24, 14 стих. Of the kingdom will be Евангелие. Preached in the whole world. Это Евангелие царства будет проповедано по всему миру. As a testimony to all the nations, and then the end will come. Во свидетельство всем народам, и тогда придет конец. Hallelujah. Hallelujah. And we do believe with the speed of the technology. И мы действительно верим благодаря технологиям, которые мы имеем. That very soon. Это очень возможно скоро. I say very soon. Я говорю очень скоро. Again, I say very soon. Я повторяю очень скоро. Everyone on planet Earth. Каждый человек на планете Земля. Has the possibility. Будет иметь возможность. To hear about the gospel of Jesus Christ. Слышать, услышать Евангелие Иисуса Христа. We do believe we're living in very serious times. Мы действительно верим, мы живем в очень серьезные времена. And that's the reason. И это причина. Leaders. Лидеры. From all over the world. Со всего мира. Who are part of a great, I believe, a very great movement. Которые являются частью, я верю, это величайшее движение. Called Empower 21. Называется Empower 21. President Dr. Billy Wilson is leading that together with many people. Доктор Билли Уилсон, президент, вместе с другими людьми, они ведут эту организацию. Pastor Henry Madava is part of it, a big part of it. Пастор Генри Мадава много делает. Pastor Jean-Luc Trassel and many others. Пастор Джон Люк и я и многие другие. And they came together. И они собрались in different places of planet Earth. Люди собрались из разных частей Земли. To talk and pray. Чтобы говорить и молиться. About everyone. О каждом. How can we reach every person on planet Earth to fulfill the Great Commission? Как мы можем достичь каждого человека на планете Земля, чтобы исполнить великое поручение? And so this is an open invitation for all of you to be part of something huge. И это открытое приглашение каждому быть частью чего-то очень большого. To be part of the vision. Быть частью этого видения. That is it possible? Возможно ли? It's a question, a suggestion. Это и вопрос, и предложение. Is it possible? Возможно ли? That before the year 2033. Что раньше, чем будет 2033 год. Together, вместе. We can reach every person on planet Earth. Мы можем достичь каждого человека с Евангелием на планете Земля. With an authentic encounter with Jesus through the power of the Holy Spirit. Встреча, личная встреча с Иисусом и с Духом Святым. This is powerful. Это сильно. This is powerful. Это сильно. And why 2033? А почему именно 2033? We do believe that it's then 2,000 years ago the Holy Spirit has been poured out on planet Earth. И мы верим, что это потому что 2000 лет назад от этой даты Дух Святой излился на землю. You will receive power of the Holy Spirit. Вы примете силу Духа Святого. To preach the gospel. Проповедовать Евангелие. Amen. Аминь. And so you are part of that vision. Вы часть этого. Видение, участники. So I wish, я желаю, and I pray, и я молюсь, that the Lord is giving you as Victory Church many airplanes. Чтобы Господь вам, как христианская церковь Победа, дал много самолетов. And you all can come to Amsterdam. И чтобы вы все могли приехать в Амстердам. Maybe we can show the everyone banner for Amsterdam. Может быть, мы можем показать? Because in 2023.
Потому что в 2023 году. And again, Pastor Henry Madava is very much part of this. И снова пастор Генри Мадава принимает большое участие в этом. Responsible for this side of the world. И он ответственен за эту часть мира. We rented the biggest venue there. Мы уже арендовали самое большое возможное помещение там. And we are inviting. И мы приглашаем. Everyone on planet Earth. Каждого. Жителя планеты Земля. With a heart for the Great Commission, can be a pastor, can be an evangelist, Это может быть пастор, может быть евангелист, если у вас сердце проповедовать Евангелие. And together for 3 days. И на протяжении 3 дней вместе. We going to strategy. Мы будем стратегически. Hear from the Holy Spirit. Слышать от Духа Святого. With thousands of people. С тысячу людей. From every nation. Из каждого народа на земле. How can we help? Как мы можем помочь? How can we do? Как мы можем сделать? How can we hear from God? Как слышать от Бога? To reach every person in your area. Чтобы достичь Евангелием каждого человека в той местности, где вы проживаете. I want to be there. Я хочу там быть. Amen. Аминь. In fact, I have to be there. И вообще-то я там должен быть обязательно. Because they asked me to be the national director of this event, so I have to be there. Потому что меня попросили быть национальным директором этого мероприятия, поэтому я должен быть. I want you to be there. Но я верю, что и вы будете там. We're going to see a major outpouring of the Holy Spirit there. А там будет мощнейшее излияние Духа Святого. And from 2023, we have 10 years to accomplish that mission. И получается 2023 год, и у нас остается 10 лет, чтобы осуществить это видение. This banner is not shown everywhere, anywhere. It's just for this one. И я не везде показываю этот баннер и делаю такое объявление. And so это для we сейчас. Want to give you the opportunity to sign up. Мы хотим дать вам возможность присоединиться и быть частью этого мероприятия. Registration is not officially open yet. Официальная регистрация еще не открыта. But I said to Empower, I'm so excited about this area. Please do something. Но я сказал комитету, что я в восторге от этой части мира. Давайте что-то сделаем. Take a picture of this banner. Поэтому, пожалуйста, сфотографируйте этот баннер. And you can sign up, and you just get information to Вы можете подписаться и получать обновляемую информацию касательно этого мероприятия. Amen. Аминь. Hallelujah. Hallelujah. Can we shout hallelujah? Можем восклицать аллилуйя. Amen. Аминь. Everyone will be reached with the gospel. Каждый услышит Евангелие Иисуса Христа на планете Земля. Аминь. Аминь. Аллилуйя. Well, are you ready for the word? Вы готовы слышать Слово Божье? Are you ready? Вы готовы? Because I feel the fire of the Holy Spirit in my bones. Потому что я ощущаю огонь Духа Святого. I dance like Africa people dance. Я танцую как африканцы. When I'm with Mama Heidi in Mozambique and Jean-Luc knows we Когда мы с мамой Хайди в Мозамбике, Жан-Люк знает, мы вот так вот. The people dance there. Люди там танцуют. Hallelujah. Hallelujah. We need more dancing in the church. Нам нужно больше танцевать в церкви. Luke 5 verse 1 to 10. Евангелие от Луки, 5 глава, с 1 по 10 стихи. I'm going to preach a short, powerful, fiery message. Я буду проповедовать короткую, но очень сильную и огненную проповедь. And then we're going to see the fire of God fall on you. И затем мы увидим, как огонь Божий будет сходить на вас. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Аминь. Hallelujah. Hallelujah. Well, let's open the word. Давайте откроем Слово Божье. It says in verse 1, and one day. Первый стих говорится однажды. As Jesus. Когда народ теснился к нему, was standing by the lake of Genesaret. Когда Иисус был у озера Генесарецкого, the people were crowding around him, народ теснился к нему, and listened to the word of God. Чтобы слышать Слово Божье. He saw at the water's edge two boats, и он увидел две лодки, left there by the fishermen, стоящие на озере, who were washing their nets. Оставлены, а рыболовы вымывали сети. He got into one of the boats. Он вошел в одну из лодок. The one belonged to Simon. Та, которая принадлежала Симону. Peter. Петру. And asked him. И спросил его. To put out a little of shore. Немножко дальше. From shore. От берега. And then he sat down. А затем он сел. And Jesus. Иисус. Taught the people from the boat. Учил людей из лодки. Verse 4. When he had finished speaking, когда он закончил говорить, he said to Simon Peter, сказал Симону Петру, put out into deep water, отплыви на глубину, and let down the nets for a catch. И закиньте сети свои для лова. Peter answered, Петр ответил, Master,
Учитель, we have worked. Мы трудились. Hard all day and night. Всю ночь ничего не поймали. We didn't catch anything. Мы ничего не поймали. But because you say, но по слову твоему, I will let down my nets. Закину сеть. And when they had done so, и когда они это сделали, they caught so large number of fish. Они поймали такое множество рыбы, that their nets began to break. Что даже сеть у них прорвалась. So they said to the partners in the other boat to come and help them. И они дали знак товарищам, находящимся на другой лодке, чтобы пришли помочь им. They came, и пришли, and they filled both boats. И наполнили обе лодки. I love this. Я это люблю, мне нравится. I feel God's presence. Я ощущаю Божье присутствие. Аминь. They felt the boat so much. Они так наполнили лодки. With fish. Рыбой. That they began to sink. Что лодки начали тонуть. When Simon Peter saw this. Когда Симон Петр увидел это. He fell at Jesus' feet. Он припал к коленям Иисуса and said, "Go away from me." И сказал, выйди от меня, Lord, Господи, I am a sinful man. Потому что я человек грешный. For he and all his partners were astonished at the catch of fish. Ибо ужас объял его и всех бывших с ним от этого лова рыбы. And then Jesus said to Peter, и затем Иисус говорит Петру, "Don't be afraid. Не бойся. From now on, теперь, from now on, с этого момента, don't be afraid, не бойся, from now on, с этого момента, you will fish for people. Я сделаю тебя ловцом человеков. I want to preach for you for a short time. Я хочу недолго проповедовать вам about deep waters. О глубоких водах. Say with me, deep waters. Скажите со мной, глубокие воды. Deep waters. Глубокие воды. And Pastor Henry started with Romans 8. И пастор Генри начал Римлянам 8 глава. Where he was sharing about that we are destined. Когда он говорил, что мы предопределены for God. Богом. Do you know для Бога. Знаете ли вы, that right now, что прямо сейчас there is a word of God есть слово Божье over your life. Над твоей жизнью. Do you know, знаешь ли ты, that right now, что прямо сейчас, before the foundation of the world, прежде основания мира, God had put from eternity a word in you. Из вечности Бог поместил слово в тебя. In you. В тебя. You are called. Ты призван. I say it again. Я повторю. Everyone who's watching. Каждый, кто смотрит. There is a word of God. Есть слово Божье. Over your life. Над твоей жизнью. Before the foundation of the world. Прежде основания мира. God put that word. Бог поместил это слово. In heaven. С небес. And on the moment you were born. Слово было на небесах, в тот момент, когда ты родился. He put that word inside of you. Он поместил это слово внутрь тебя. I do believe. Я действительно верю. We are entering into a season. Что мы входим в сезон. Where that eternal word. Где это вечное слово. Over your life. Над твоей жизнью. Has to do with your calling and destiny. Оно имеет место к предназначению и твоему призванию. Why you are here on planet Earth. Это вот то, почему ты есть на планете Земля. Why you are placed in this nation. Почему ты живешь именно в этой стране. Is ready, готова, to be revealed. Чтобы высвободиться, God открыться. Works in seasons and Бог times. Работает сезонами и временами. Are you still with me? Вы со мной? And what I said yesterday, that's the reason so many of you, you went through a fight. И то, что я говорил вчера, вот почему многие из вас вы прошли через битву, сражение. A spiritually fight. Духовную битву. And the fight was not just about your life. The fight was around the word God has put inside of you. И это было не столько из-за твоей жизни, но из-за того слова, которое Бог поместил внутри тебя. You can say, Pastor Matt, ты можешь сказать, пастор Мэтт, I don't know that word. А я не знаю этого слова. This is very important today. И это очень важно сегодня. Because your life, потому что твоя жизнь, will be changed today. Изменится сегодня. I say it again. Я повторю. Your life, твоя жизнь, will be changed today. Изменится сегодня. Your life will come into alignment. Твоя жизнь придет в соответствие с тем словом, которое Бог сказал из вечности на твою жизнь. Аминь. Аминь. Я знаю, что дьявол трясет прямо сейчас. Он в трепете. Do you really know? Знаете ли вы?
And do you believe this? И верите ли вы этому? I really don't believe. Я действительно не верю. That the parents of Mary, что родители Марии, when Mary was born, когда Мария родилась, they would put on their birth card, что там была открыточка поздравления. She once will be, она однажды станет carrying, она родит, and being called, и будет, ну, она будет призвана, the mother, она будет названа матерью of the Son of Man, the Son of Сына God. Божьего. I don't believe. Я не верю. That when King David was born, что когда родился царь Давид, in a very broken family, в очень такой неполноценной семье, можно his сказать, his father Jesse, его отец Джесси, would write on the birth card, если написал открыточку с поздравлением, our son will be king of Israel. Наш сын станет царем Израиля. Are you with me? Вы слушаете меня? There are certain things. Есть определенные вещи. We don't know. Которых мы не знаем. And that's the reason we need this kind of conferences. И вот это причина, почему нам нужны такие конференции, как эта. We need a prophetic word. Нам нужно пророческое слово. That when we are in the presence of Jesus, что когда мы в присутствии Иисуса, the words of God spoken from eternity in our time will be spoken to you. Которое высвобождается из вечности в нашу жизнь, чтобы вы его узнали. Amen. Аминь. There's something over your life. Есть что-то на твоей жизни. What God is going to reveal today. Что Бог откроет тебе сегодня. And you're like, Lord. И ты, Господь. Me. Я. Yes, you. Да, ты. Because I have chosen you. Потому что я избрал тебя. I have anointed you. Я помазал тебя. I have called. Я призвал тебя. And Peter was just a normal fisherman. А Петр был рыбак, как все обычные люди. A normal, ordinary man. Обычный, самый обычный человек. God loves ordinary people. Богу нравятся простые люди. And so Peter is fishing the whole night. И вот Петр всю ночь трудится, ловит рыбу. He knows how to fish. Он умеет ловить рыбу. He is the professional fisherman. Он профессиональный рыбак. We read in the word. Мы читаем это в Слове. That Jesus steps into his life. Но Иисус приходит в его жизнь. At a very strange moment. В такой странный момент. Peter is not successful. У Петра, можно сказать, in fact, нет успеха. He was fishing the whole night, providing for his family, and didn't catch anything. Он всю ночь трудился, чтобы обеспечить свою семью, и ничего не поймал. How many people know? Кто из вас знает? That if you are in your profession, что когда ты занимаешься своей профессией, and you don't catch a lot of fruit, и нет плода, people think it's a failure. Люди думают, что это провал. Поражение. A lot of people in this season, многие люди в этом сезоне, they do the things they always did. Они занимаются своими обычными вещами, что всегда делали и also делают. In church, также и в церкви. And there's nothing wrong with it, и это все в порядке. But it seems like, но ощущение такое, you are working so hard, что ты так усердно трудишься, and you don't catch much fish. И не поймал много рыбы. Peter was tired. Петр устал. He fished the whole night. Он всю ночь ловил рыбу. I do believe he was almost ready to give up. Я верю, что он был близок к тому, чтобы сдаться. And he start to clean up. И он начал вымывать свои сети. His nets. Сети. He was embarrassed about it. Это такой был момент позора. He tried to wash the failure of that night away. Он старался смыть позор той ночи, вымывая сети. And that's the moment, и в этот момент, when Jesus Christ, когда Иисус Христос, the Son of God, steps into his life, входит в его жизнь, no fruit. Нет плода. Tired of fishing the whole night. Устал, всю ночь ловил рыбу. Jesus showed up. Иисус появился. He saw two boats. Увидел две лодки. He saw Peter. Увидел Петра.
trying to clean up his mess. Как он пытается весь этот беспорядок trying привести в порядок. To clean up his failure. Старается очиститься от своего поражения. And Jesus shows up. Иисус появился. Peter. Петр. Can I use your boat? Можно я использую твою лодку? Can I use your boat? Можно использовать твою Jesus, лодку? As a gentleman, asked him. Иисус, как джентльмен, спрашивает его. I do believe Peter could think like this. Я верю, что Петр мог думать вот так. Jesus, you cannot use my boat. Иисус, ты не можешь использовать мою When лодку. I think about my boat, когда я думаю про свою лодку, I think about failure. Я думаю об этом поражении, It's not провале. So fruitful. Нет плода. It doesn't provide. Нет много плода. Нет обеспечения от того, что я делаю. It's broken. Все там разрушено, сломлено. Can I use your boat? Можно я использую твою лодку? You know, вы знаете, Jesus Иисус didn't saw failure. Он не видел поражения. Peter saw failure. Петр видел поражение. But Jesus saw a platform. А Иисус видел сцену, платформу, где он может говорить. A platform. Место, где он может When говорить. Jesus steps today into your boat. И сегодня Иисус входит в твою лодку. Maybe you're saying, может быть, ты говоришь. Lord, I'm not ready yet. Господь, я еще не готов. My boat is broken. У меня лодка сломана. My family is broken. У меня в семье непорядок. My church is small. Церковь маленькая. I don't have the lights like this. Нет такого освещения, как здесь. I'm tired. Я устал. I worked so hard. Я так усердно трудился. Jesus, Иисус, you want to use ты хочешь использовать my boat. Мою лодку? Yes. Да. Yes. Да. Because Jesus is not seeing your failure. Потому что Иисус видит не твой провал. He wants to use your boat. Он хочет использовать твою лодку. For his glory. Для его славы. He wants to use your Он broken хочет dream использовать твою лодку. For his glory. Для его славы. Can I use your boat? Могу ли я использовать твою лодку? And Peter said, yes. И Петр говорит, да. And from that boat, и с этой лодки, Jesus из этой лодки started to preach the word. Иисус начал проповедовать слово. From your boat, из твоей лодки Jesus will preach his word. Будет Иисус проповедовать свое слово. Glory to God. Слава Богу. He wants to step into your boat. Он хочет войти в твою лодку. He wants to use you. Он хочет использовать тебя. Despite the situation you're going through. Несмотря на ситуацию, которую ты проходишь. He wants to use that boat. Он хочет использовать эту лодку. Your life. Твою жизнь. For his glory. Для его славы. To release his word. Высвобождать его слово. Because you Потому что ты избран. And Jesus preached the word from his boat. Иисус проповедовал слово из его лодки. From that boat. Из этой самой лодки. Thousands of people were blessed. Тысячи людей получили благословение. If you say yes to Jesus today. Если ты сегодня говоришь Иисусу да. That he can use your life. Если он может использовать твою жизнь. Твое служение. Your business. Твой бизнес. For his glory. Для его славы. Thousands of people will be blessed. Тысячи людей получат благословение. And then Jesus goes a little bit further. Иисус идет дальше. You want to hear what's coming next? Хотите услышать, что дальше было? Changed my life. Это изменило мою жизнь. Peter, вы знаете, I'm not done yet. Я еще не закончил. You are in my presence. Ты в моем присутствии. But in my presence, но в моем присутствии I want that we go to deeper waters. Мы идем в воды глубокие. But Jesus, I fished the whole night. Но Иисус, я всю ночь трудился. But because you say so, I'm going to do it. Но потому что ты так сказал, я сделаю. I said, Lord, why deep waters? Я говорю, Господь, а почему глубокие воды? If you want to see revival, если ты хочешь видеть пробуждение, if you want to be used by God, если ты хочешь, чтобы Бог двигался this и действовал через answer. Тебя, это, вот это твой ответ. With Jesus.
Иди с Иисусом. Into deeper waters. В глубокие воды, на глубину. In his presence. В его присутствии. Away from the shore. От берега отплыви. Away from the noise of the world. Отходи от шума этого мира. That's the reason. Это причина. Jesus said to Peter. Почему Иисус сказал Петру? Can we go a little bit further? Можем мы отплыть чуть дальше? Away from the crowd. От толпы. Away from the noise. От этого шума. Because besides a miracle I'm going to do in your life. Потому что я совершу чудо в твоей жизни. In the deeper waters. На глубине. Together, вместе. Away from the noise of the people. Вдалеке от шума, где толпа away людей. From the world. От мира, вдалеке от мира. Who are saying who you are. Который рассказывает тебе, кто ты есть. This is a word from the Lord. Это слово Господне. Away from the voices of people who think what you are. Вдалеке от тех голосов людей, кто думает и говорит, кто ты есть. Go with me into deeper waters. Отплыви со мной на глубину. When you stay too long, когда ты слишком долго, and I'm saying these things in the spirit, и я говорю это в духе, if you stay too long by the shore as a Christian, too long with the world, you look like the world. Когда ты слишком долго остаешься на берегу с миром, а ты христианин, ты начинаешь быть подобным миру и выглядишь как они. You talk like the world. Ты говоришь как мирские люди. We need to go in deeper waters with Нам Jesus. Нужно отплыть на глубину с Иисусом. Away. Отплыть. From all the voices. От всех этих голосов. And Jesus. Иисус. Is together with Peter. Вот Иисус вместе с Петром. Peter. Петр. We are in deeper waters right now. Мы на глубине сейчас. It's a good time. Это хорошее время. To throw your net into deeper waters. Забросить твои сети на глубину. That same boat. Та самая лодка. The failure, the embarrassment, the shame. Там, где стыд, позор, провал и поражение. God didn't talk about that. Бог об этом не говорит. Can he use your boat? Можно использовать твою лодку. Peter threw the nets into deeper waters. Петр забросил сети в глубокие воды. И сверхъестественно. These nets were breaking. Эти сети начали прорываться. So much harvest. Такой большой урожай. So much fruit. Так много плода. That he had to call his partners. Что нужно было пригласить партнеров, помощников. Я пророчествую вам. If you go to deeper waters with Jesus. Если ты отплывешь на глубину с Иисусом. You throw out the same net you're using for all these years. Ту же самую сеть, те же самые сети, которые использовал все это время. God is going to release a supernatural harvest of souls into your nets. Бог высвободит сверхъестественный урожай душ в твои сети. Amen. Аминь. And it cost. И это стоит. A breakthrough. Это прорыв. For all his partners. Это был прорыв для всех его партнеров. Andreas, Pete. Андрей. Jean-Luc. Jean-Luc. Vladimir. Natasha. Natasha. Come help me. Иди, помоги help мне. Us. Помоги нам. Our nets are breaking. Наши сети прорываются. That's the spirit of unity. Это дух единства. It's around the harvest. Это касается жатвы. Working together for the harvest. Сотрудничать и работать вместе для жатвы. Of souls. Для жатвы душ. Amen. Amen. Peter. Петр. Peter. Петр. From this day on. С этого момента. Peter. Петр. Right now, прямо сейчас, you're stepping into a moment. Ты входишь в момент. What I decided, когда я решил, before you were born, прежде чем ты родился, I'm going, я буду, to release the word, высвобожу слово, today, сегодня, your life will be changed. Твоя жизнь изменится. Today, сегодня, you realize, ты поймешь, who you. И осознаешь, кем today, ты являешься сегодня. You will not fish anymore. Ты не будешь больше рыбаком. For fish, ты не будешь больше ловить today, рыбу. Сегодня I've called you. Я призвал тебя. This is who you are. Это вот кто ты есть. A fisherman.
ловец of people. Душ человеческих. It changed his life. Изменяется жизнь. The word. Слово. Spoken over Peter before the foundation of the world came into reality at that time in deeper waters alone with Jesus. Которое было сказано в жизни Иисуса, в жизнь Петра из вечности пришло в тот момент. In his presence. В присутствии Иисуса. Many of you today. Многие из вас сегодня. In his presence. В его присутствии. In the river of liquid fire and love. В реке огненной жидкой любви. You're going to start to realize who you are. Вы начнете осознавать, кем вы являетесь. Changing the world. Те, кто меняет мир. That's the reason it only could be Peter. И вот эта причина, почему это только Петр мог быть. When the Holy Spirit was being poured out. Когда изливался Дух Святой. You can read the story in Acts. Вы можете прочитать об этом в Деяниях. It was Peter who stood up. Это Петр, кто поднялся. It was Peter who stood up. Петр, он поднялся. Full of the fire. Полный огня Божьего. Of the Holy Spirit. Духа Святого. After again some failures. Опять же, после провала. Jesus, он предал Иисуса. Jesus, отвернулся от Иисуса. Life, и это оставалось в его жизни. Up, но в тот момент он поднялся. Day, один день. За один день 3000 душ пришли и присоединились к Царству Божьему. Я думаю, что, может быть, там и в той сети было 3000 рыб. И Петр вспомнил. Это вот то слово, которое Бог сказал. Когда ты приедешь домой, когда ты поедешь домой, в следующем месяце ты вспомнишь это, right, то, что происходит прямо сейчас в моей жизни. Это вот то, оно произошло там, на полу в Киеве. Аллилуйя! Аминь! Вы готовы для огня? Are you ready to meet God in the deep? Вы готовы встретиться с Богом на глубине? I love the touch of the Holy Spirit. Мне нравится прикосновение Духа Святого. But I love more. Но даже больше я when люблю, I go home, когда я возвращаюсь, and hear stories years later. И позже я слышу свидетельства, истории, которые рассказывают люди. When people say, I was in Kiev. Когда люди скажут, я был в Киеве, I had a meeting with Jesus. У меня произошла встреча с Иисусом, I realized my calling and who I was. Я осознал свое призвание и кто я в It changed Боге. My life. Это изменило мою жизнь. Does everyone needs to be an evangelist or a pastor? Обязательно ли каждый должен быть евангелистом или пастором? Maybe I can have the worship team to come. Группа, I promise you, that's a short message. Я вам обещал же, что короткая проповедь, да? I've been a pastor for 14 years. Я 14 лет являюсь пастором. I want to have a very honest talk with you about this. Очень честно хочу с вами откровенно об этом поговорить. It was a season in my life. В моей жизни был такой период. That my title. Когда мой титул. Became my identity. Я ассоциировал себя с этой позицией. Я определял себя этой there's позицией. There's nothing wrong. Нет ничего плохого. With pastor. В пасторе. Or evangelist. В евангелисте. Or businessman. Бизнесмен. Or teacher. В учителе. But you are not a teacher. Но вы не учитель. It's not your name. Это не ваше имя. Pastor. It's more a name, a function. Это больше как функция, это призвание, я знаю. Or evangelist. Или евангелист. Or a prophet. Или пророк. I would say, when people say, "What are you?" I said, "Well, you know, I'm a pastor." Когда люди меня спрашивали, кто ты, я говорил, я пастор. Or I'm an evangelist. Или я евангелист. Or I'm a teacher. Или я учитель. But that's just a title we put on us. What is really biblical, by the way, it's in the Bible. Но это it's okay. Титулы, которые на нас как бы помещаем, да, и это все хорошо, это согласно Библии. But what you really are. Но когда ты действительно. It's not what you just do.
то, кто ты на самом деле, это не то, что ты делаешь. Do you hear what I say? Вы слышите, что я говорю? Peter was functioning. Петр, его функциональность, from what the Lord spoke to him. Что он делал, то, что Господь сказал from о нем. This day on, с этого дня you are called, ты призван to be a fisherman for souls. Ловить человеков, быть ловцом человеков. Твоя функция. Today you are called, сегодня ты призван to be a friend of God. Быть другом Божьим. So when people ask me, who are you, и когда люди меня спрашивают, кто ты и чем ты занимаешься, I had to learn to say what I do. И я научился in my daily говорить, life, I'm a pastor, I'm an evangelist. Я научился говорить, что то, чем я занимаюсь, это я пастор but или я евангелист. I am a friend of God, но я друг Божий. And I want to help other people, и я хочу помочь другим людям to be empowered with the Holy Spirit. Быть оснащенными Духом Святым. И я это говорю по причине, потому что каждый призван. Your highest mission is not standing on the platform with his microphone. Ваша высочайшая миссия, призвание — это не стоять на сцене с микрофоном. Your highest mission is to serve God. Величайшее призвание — it's to be with him. Богу быть с ним. No one никто has to come to me не может ко мне подойти over me и пророчествовать мне. You are an evangelist. Ты евангелист. I don't need that. Мне это не нужно. I don't need that affirmation. Мне не нужно такое подтверждение. Because when I was 14 years, потому что когда мне было 14, all by myself, я один, сам с собой, наедине, в городе Роттердаме, I bow my knees, на коленях, and God came with his fire. И Бог сошел огнем. No conference. Не было конференции. I didn't know the Holy Spirit at all. Я тогда не знал о Духе Святом вообще. But just on the street of Rotterdam. Но это было на улице Роттердама. In the presence of God. В присутствии Божьем. He said, Matt, он сказал, Мэтт, I have called you, я призвал тебя to the nations, для народов. And the only thing I said, yes, Lord. И единственное, я сказал, да, Господь. Yes, Lord. Да, Господь. I don't know how. Я не знал, как. I don't know how. Я не знал, как. But he only needed to hear yes. Но ему надо единственное услышать от тебя да. My life, моя жизнь, is available, ценна for God, для Бога. All of me, я все, кто я есть. All of me, все, кто я есть. If people will tell me, если люди будут мне говорить, you will go to North Korea, если бы люди мне сказали, ты поедешь в Северную Корею, you will preach in stadiums, будешь на стадионах проповедовать, you will be a pastor, станешь пастором, you will write books, будешь книги писать, you will speak, будешь проповедовать, I would not believe it. Я бы этому не поверил. Was the most insecure guy on planet Earth. Я был самым незащищенным человеком на планете Земля, вообще неуверенный в себе парень. I was so nervous in front of people that in my teenager time I was stuttering. И когда я был подростком и стоял перед людьми, я смущался, стеснялся, я еще и заикался. I always wanted to be a drummer boy. И был нервничал, мне так трясло. So my mom and dad put me in a fanfare band. How you say that? Like with a big head on and you do like drum and you march. A march. Ага, и моя мама меня отправила играть там на барабанах, заниматься. And my first one was big. И первый такой большой был. Thousands of people in Harlem, in a big city. Тысячи людей там в большом городе. But I was so nervous. А я так переживал и нервничал. So insecure. Такая незащищенность. When the band went that way, и когда оркестр начинал в одном направлении, I went totally the wrong way. А я свое играл. I would mess up the whole band. Я все там портил. I would forget to play. Я забывал играть. The only thing, единственная вещь, I said to God, что я сказал Богу, God, Господь, use me. Используй меня. Here I am. Вот я. Son, сын, I've called you to the nations. Я призвал тебя для народов. I said, Lord, я сказал, Господь, I don't know how. Я не знаю как. You have to know I have an incredible fear of flying. Вам
нужно знать, я ужасно боялся летать на самолетах. It's serious. Правда. Jean-Luc experienced it 2 weeks ago. Jean-Luc 2 недели назад видел это. We flew together from Uzbekistan. Мы из Узбекистана вместе летели. And we came in a storm. И мы попали в, ну, как бы в бурю. I'm still dealing with this. Я все еще с этим разбираюсь. I got professional help. Мне профессионально помогали, за меня молились. Пастор Бенни молился за меня. Хайди. I think even in the past, a lot of people. Очень много людей. Why do I share this? Почему я вам об этом рассказываю? Because the kingdom of God is not superstars. Потому что в Царстве Божьем нет суперзвезд. I don't want to say it's broken people, but it's people who can be broken. Я не хочу сказать, что это прям сокрушенные, побитые такие люди, но они могут быть такими. Who are available? Но Бог призывает тех, кто доступен. Who say to Jesus, Jesus? Кто говорит Иисусу, Иисус? I don't understand. Я не понимаю. Why you want to use my boat? Почему ты хочешь использовать мою лодку? But here you have it. Но вот, пожалуйста. Use it as your platform. Используй ее как место для проповеди. Используй ее для твоей славы. I don't know how. Не знаю как. Here it is. Вот, пожалуйста. Send me. Пошли меня. Use me. Используй меня. He wants to use you. Он хочет использовать тебя. For his glory. Для его славы. Because you. Потому что ты. Are chosen by him. Избран ним. Каждый. Is called by God. Бог призвал каждого. And circumstances and the devil has lied too long. В обстоятельствах дьявол лгал. Jesus Иисус is stepping входит today, сегодня, this morning, этим утром into your boat. В твою лодку. Jesus is asking you this simple question. Иисус задает тебе этот простой вопрос. Can I use your boat? Можно я использовать твою лодку? Can I use your boat? Можно использовать твою лодку? Can I use your boat? Можно использовать твою лодку? Because I am ready to step into your boat. Потому что я готов войти в твою лодку. To release the word. Чтобы высвободить слово. And speak about your calling. И сказать твое призвание. Let's stand up. Давайте поднимемся. Bossato yento dobosi marabakindo rekitala moyende no koboshitala la maye namo robokinda ba nakaso de riende de amoko ya sola yende in Jesus name. I want to buy. Я хочу. I want to ask Lord. Я хочу просить Господь to do it again. Сделай это снова. In the name of Jesus. Во имя Иисуса. I want to bind. Я хочу связать every lie of the devil. Всякую ложь дьявола over your life. Над твоей жизнью. In the name of Jesus. Во имя Иисуса. Enough is enough. Достаточно. And we speak мы говорим the word of God over your life. Слово Божье над твоей жизнью. I promised yesterday я вчера обещал to pray in every session for pastors. На каждом служении буду молиться за пасторов. Today we come to pray for everyone. А сегодня мы будем молиться за всех. Is it okay tonight we do a special prayer for the pastors again? Сегодня вечером на служении будет особенное время молитвы за всех пасторов. Because actually, I need the pastors right now to help me pray for the people. Сейчас мы по. Yeah. So if pastors can come up, if you can be my ministry team right now. Может, могут ли пастора сейчас выйти вперед и помочь мне молиться за людей? I sing praises to your name.
6. Исайя 6 глава. Woe to me, I cry. I am ruined. Горе мне. I'm a man of unclean lips. Я человек с нечистыми устами. How can God use me? Как Бог может действовать через меня? I live among people of unclean lips. Я живу среди народа с нечистыми устами. And now my eyes. И сейчас мои глаза. My eyes. Мои глаза. Have seen. Видят. The Almighty God. Всемогущего Бога. Many of you. Многие из вас. Вы увидите глаза всемогущего Бога. Это изменит вашу жизнь. И затем я услышал голос Господа. Этим утром, когда я молился, я услышал тот самый голос. Голос Господа. Кого мне послать? Кого? Кто пойдет для нас? И я сказал: вот я здесь. Вот я здесь. Я здесь. Вот я здесь. Пошли меня. Та молитва изменила мою жизнь 32 года тому назад. Теперь вы все обо мне знаете. Тот мой ответ, твой ответ изменит твою жизнь. Вот я. Пошли меня. If you want to respond today, если ты хочешь сказать Богу да, don't ask questions how. Если ты хочешь ответить, не спрашивай как. This is now between you. Это между тобой and him. И ним. Away. Вдалеке. From the noise of the world. От шума этого мира. Into deeper waters. На глубине. This is a deeper water moment. Вот это тот момент глубоких вод. Where you are going to with Jesus? Куда ты заходишь с Иисусом? Throwing your nets into deeper waters. Забрось свои сети на глубину. Here I am. Вот я. Send me. Пошли меня. Use my boat. Используй мою лодку. My brokenness. Мою сломленность. My depression. Мою депрессию. My fear. Мой страх. My insecurities. Мою неуверенность. My sin. Мой грех. God, here it is. Бог, вот я. Используй мою лодку. Прости меня, очисти меня, сделай меня целостным. Используй мою жизнь, используй мою лодку. Вы готовы? Вы готовы? Вы готовы? Вы готовы? Сказать да, Бог. Пошли меня, Господь. Вот я. И если это ты сегодня утром, вознеси свой голос, возьми свой голос Иисусу, вознеси свои руки и скажи: Господь, вот я, пошли меня, пошли меня, пошли меня, пошли меня. И если ты хочешь силу и помазание Духа Святого, чтобы быть посланным, и ходи. Here I am. Вот я. Send
short prayers.
Lord, сегодня, как мы говорим, Lord, today we say, пошли меня, send me, пошли меня, send me, я готов, I'm ready, я согласен, I agree, пошли меня, send me, я готов, I'm ready, я согласен, I agree, Боже, используй мою лодку, Lord, use my boat, используй мою лодку, use my boat, используй мою жизнь, use my life, используй мою семью, use my family, используй мое служение, use my ministry, используй все, что я имею, use everything what I have, используй мою работу, use my work, используй мой бизнес, use my business, используй все, кто я есть, use everything who I am, используй мою церковь, use my church, используй мое призвание, use my calling, Боже, я согласен, God, I agree, пошли меня, send me, вот я, here I am, пошли меня, send me, во имя Иисуса, in the name of Jesus, вот я, here I am, пошли меня, send me, во имя Иисуса, in the name of Jesus, вот я, here I am, пошли меня, send me, во имя Иисуса, in the name of Jesus, Боже, я готов, God, I'm ready, я не спрашиваю как, I'm not asking how, я доверяю тебе, I trust you, потому что ты сделаешь, because you will do, спасибо за твое слово, for your word, который ты сказал, that you said, на мою жизнь, that you released upon my life, и ты поместил в мою жизнь, and you put in my life, и это слово, and this word, дает плод, gives fruit, дает результат, gives results, в моей жизни, in my life, я согласен, I agree, пошли меня, send me, я пойду, I will go, во имя Иисуса, in the name of Jesus, я сделаю, I will do, я исполню, I will fulfill, все, что ты мне поручишь, everything you will ask во me to имя do, Иисуса, in the name of Jesus, я доверяю тебе, I Господь, trust you, Lord, Боже, мы как церковь, God, we are as a church, мы как движение победы, as the movement victory, мы говорим да, we say yes, мы говорим пошли we нас, say, send us, используй use нас, us, мы говорим да, we say yes, мы соглашаемся, we agree, все церкви Украины, all churches of Ukraine, мы говорим да, we say yes, пошли нас, send us, нести славу Божию, to carry the glory по всей of God, стране, all around the country, и по всей Европе, and all around the Europe, во имя Иисуса, in the name of Jesus, мы говорим да, we say yes, мы соглашаемся, we agree, мы принимаем, we receive, во имя Иисуса, in the name of Jesus, спасибо тебе, thank Господь, you, Lord. Боже, мы благодарим тебя. God, we thank you. Спасибо, Господь. Thank you, Lord. Спасибо, Господь. Thank you, Lord. Мы любим тебя. Мы ценим. Мы чтим то, что ты делаешь посреди нас. Спасибо, Господь. Thank you, Lord. Мы благодарим тебя. We thank you. Мы благодарим тебя. We thank you. Мы поклоняемся тебе. We worship you. Мы благодарим we тебя. Thank you. Мы поклоняемся we worship тебе. You. Во имя Иисуса. In the name of Jesus. Во имя Иисуса. In the name во имя Иисуса. In the name of Jesus. Во имя Иисуса. In the name of во имя Иисуса. In the name of во имя Иисуса. In the name of Дух Божий на тебе. The Spirit of the Lord is upon Дух you. Божий на тебе. The Spirit of the Lord Он is upon you. Тебя. He's empowering you. Он снаряжает тебя. He's empowering you. На достижение города. To reach your city. На достижение страны. To reach the country. На достижение твой мир. To reach all those на достижение твоих знакомых. To reach the people you know. На достижение сотрудников. Your co-workers. На достижение те, с кем ты учишься. To reach the people you study with. Те, с кем ты общаешься. Your friends. Чтобы, you know, чтобы приносить жизнь, to bring life, приносить исцеление, to bring healing, приносить свободу, to bring freedom, приносить мир, to bring peace, приносить надежду, to bring hope. Дух Божий на тебе, the Spirit of the Lord is on you, чтобы использовать твою лодку, to use your boat, использовать твою жизнь, to use your life, использовать твою семью, to use your family, использовать твои дары, to use your gifts, использовать твои таланты, to use your talents, использовать твое влияние, to use your influence, использовать твои возможности, to use all your opportunities. Спасибо тебе, Господь. Thank you, Lord. Мы благодарим тебя. We thank you. Мы поклоняемся тебе. We worship you. Спасибо, Господь. Thank you, Lord. Спасибо, Господь. Thank you, Lord.
Мы благодарны. И мы принимаем. And we receive. И Боже, спасибо тебе за твоего человека Божьего. Lord, we thank you for the man of God. За пастора Матеус. For Pastor Mateus. За то помазание, которое на нем. For the anointing that is on his life. Что рука твоя на его жизни. That your hand is on his life. Боже, мы принимаем все, что ты передаешь нам. God, we receive everything you are giving us. И мы все приняли. And we have received everything. Во имя Иисуса. In the name of